Галчата ТВ. Всем привет! Мы три мышки кота. Ай, упала. Ой, привет, зрители. Вы на канале Галчата ТВ. А мы три мышки кота. Да. А еще мы очень любим играться и баловаться. И, в общем, мы такие вот Ой, веселые. я хочу сюда залезть. Ой, может я упаду? Давай. Веселая игрушечка. Ты куда? Давай. Ну, чего ты туда полез? А если ты упадешь оттуда, как я тебя оттуда достану? Вот скажи. Мне там нравится. О, кстати, нужно подушечку туда положить, и там я буду лезать. Но я туда еле-еле забралась. Лучше. Ой, я хочу на забор полезть. Я хочу перелезть. Как мне это сделать? Не получается. Ты стой, это может быть опасно. Какой забор залезть? Слазь быстро. Мы тут все за тебя переживаем. И зрители за тебя переживают. Напиши, пожалуйста, в комментариях, переживаешь ты за нас или не переживаешь. Вы, зрители, А кто это напукал? Зрители не слышали, что это я напукал, нет, надеюсь. Простите меня, пожалуйста, это случайно вышло. Ой, а якщо я упаду? Я не хочу. Тут так высоко. Может мне каким зверем перейти? Нет, я лучше тут. Ой, как мне страшно. Я сейчас упаду. А я тебе что говорила? Я тебе говорил, не лезь высоко. Все знают, что маленьким котятам высоко залазить нельзя, потому что потом спускаться страшно. А ты залез туда, и что теперь? Мне лестницу тебе искать, что ли? Чего там ты смеешься? Смешно тебе, что ли, стало? Да. Интересно. Мы тут лестницу ищем, а он сидит и над нами лжет прямо. А что не делать? Я не знаю, что тебе делать. И надо думать, что с нашим А может братиком там делать. игрушечка? Я не знаю, может давайте... Ай, дом, сюда иди. Затаешь. Ну что ты творишь, я тебе говорю. Так, надо срочно зрителей лестницу искать. Ну чего ты опять смеешься? Я только за лестницей тебе иду, а ты снова смеешься. Ну давай, посмотрим, какой ты сильный. Ну давай, неси лестницу, достанем меня. Я не могу выбрать, и дом шатается. Давай, неси. А прикольно я смеюсь? Ха-ха-ха-ха. Вы вообще тут прикольные. В общем, я за вас переживаю постоянно. Смеется, один еще что-то, а я тут нервничаю. Да я вас всех побью, если надо. Ну вот, блацуны и лазальщики по каким-то домикам. А я живу здесь непонятно вообще с вами как. Эх, жизнь моя застянка. Кстати, кто не знает, нас только нашли, и мы потерялись от дома. У нас еще нету мамы, папы. У нас была мама, так вы от нее ушли. Сейчас я до тебя тоже доберусь. Я тебе напомню, как ты мне говорил. Пошли, посмотрим, там что-то интересное. Ну что, насмотрела интересного? Маму мы потеряли из-за тебя, между прочим. Давай сюда, я тебе расскажу все, что я про тебя думаю. Мне лучше выпасть. Я к вам не могу залезть. Ну, это нечестно. Вы залезли, а я внизу. Ну, потому что ты маленький, все, поэтому ты к нам залезть не можешь. А я наистарший. Мне уже непонятно сколько лет, но я вас старше. А мне 13 тысяч, и я никак к вам не залезу. Если бы тебе было 13 тысяч, ты бы к нам залез. А тебе, может, еще только 3 дня. Теперь я знаю, кто из нас младший. Ай, как больно. Каких больно? Я с такой высоты спрыгну и даже прикашляю. Обманщик! На подушку мягкую плыхнул и лапку сломал. Что ты назад тогда лезешь, если у тебя лапка поломана? Просто нравится. По-моему, тебе просто нравится баловаться плечом целыми днями. Ты только этим и занимаешься. Ну да. Зрители, напишите в комментариях, пожалуйста, кто из нас самый баловник. И я лично думаю, что это рыжий. Кстати, мы без имени. И очень надеемся, что вы нам поможете выбрать имя в комментариях. Пожалуйста, предлагайте свои варианты, а мы будем выбирать, какие имена нам понравятся. Но меня уже называли и клубничкой, и малинкой, и апельсинкой. Что это за имена? Может, это и не котячее имя? Но самое интересное, что ты мальчик. Мальчик, апельсинка, клубничка, малинка. Честно говоря, мне кажется, это совсем не мальчишеские имена. Это я, между прочим, девочка. Меня можно было так назвать. Но я не хочу быть маленькой. Еще созрете меня. А тебя называли, знаешь как? Как? Солдатом, муравьем и великаном. А что-нибудь красивее там не было в вашем запасе, а? Не. Ну, мне говорили так, у меня хороший язык. Вот отсюда я могу услышать, что троица в соседнем доме. Ах, ничего себе, какой у тебя слух. А у тебя еще нет такого, чтобы лапки спустились вниз, и ты с нами был, а не сидел там и выпендривался наверху? Нет, нету. Захочу, тогда и пойду, захочу и нет. Так, что тут есть поржать?
Эй, а вы в курсе, что я самый большой из вас всех? Это вот Самый тяжелый. Это вот тот самый тяжелый, который даже не смог на домик залезть. Тяжелый. Носки, что ли, тянули тебя вниз, да? Не забрался? Я 40 килограмм, наверное, вешу. Или 40 грамм, точнее. Вот ты точно 140 грамм ты весишь. Нас взвесила мама уже. Ну, не настоящая мама, а та, которая нас несла. И что-то она говорила, что ты вообще, по-моему, легкий там был. Ты куда полез? Ты стой! Я хочу вылезти. Это опасно, может быть, ты стой! А я не хочу, я хочу упасть. Из животных. Ой, я там вижу какую-то пляксу-маляксу. Ты знаешь, сколько там животных? Там и собака, и кошка ходит. Я, кстати, пытался с ним познакомиться. Но ты не спеши, не надо. Я, ты знаешь, как за тебя переживать буду. Придется опять мне к тебе лезть, чтобы смотреть, присматривать за тобой. Тебя попробуй только оставить, и ты начинаешь творить. Тут просто непонятно что. А я могу и выбрать за залюбки. Я хочу туда упасть. Не надо никуда падать. Сиди тут, пожалуйста. Ну, пожалуйста, ну не надо. Нет, я буду лазить у деревья. У деревья, на заборе, на коньяке. Ой, а что это за оранжевая? Я не знаю, что это за оранжевое, но последний раз, когда ты так говорил, потом случилось непоправимое. Мы маму потеряли. Еще за тебя ты услась, я тебе говорю. Нет, я хочу туда. Ну все, видишь, ты заслял. Помогите, сейчас грохнусь. Ну что, Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. слез наконец-то? Ай. Эх ты, тут у меня, между прочим, уже коленки задрожали на тебя смотреть. В горшке приходится сидеть, потому что страшно. Ну зачем ты так? А давайте придумаем имя тому коту, какой сидит там. Успал. О, а я уже придумала. Нетерпеливый. Может, придумаем Макс или Матильда? Я думаю, они уже с какими-то своими именами. А, кстати, обратите внимание, они на нас постоянно смотрят. Что они хотят с нами сделать, как вы думаете? Так, я хочу поискать покушать. Так. А где ты там покушать найдешь? Спускайся кушать здесь, а не там, на крыске. Нет, я буду лазить туда, к животным, на карусели. Ай! Вот ты бухнулся снова. Ты притворяешься или тебе больно? Больно. А по-моему, ты притворяешься. А ты не забыл нашим зрителям что-то сказать? Что? Всем пока-пока и до новых встреч! Подписывайтесь на наш канал, если вы еще не подписаны. И нажимайте на окошко видения А я еще хочу сказать, не забывайте нам имена писать, пожалуйста, в описании. Мы очень будем ждать. нашей мамы. В общем, они говорят все, что хотят. Все, зрители, пока-пока и до новых встреч. Всем пока, а я пошел на крышу.